праздником поздравить вас хотим, пожелать удачи и тепла. Дарим вам цветочки, но не ставим точку. Вот такие вот у нас дела. Праздник, праздник, праздник дарим вам. Все цветы, они для наших мам. Солнце утром улыбнется пусть и разгонит всю печаль и грусть.
солнышко лучи, ярче вы лучи сияйте, да зимейку согревайте, зелените стебельки, расцветайте все цветки, из-за моря вереницы, поскорей вернитесь, птицы! Здравствуйте, ребятки! Здравствуйте! Что за славный денек? Собирайтесь в хоровод, будем песни водить, хороводы водить и весну веселить. Вставайте, ребятки! Thank you.
Так в лесу темно и тихо, сразу видно лес чужой. С мамой шоу из-за малины, был знакомый лес родной. А сейчас я потерялся, что же делать, ой-ой-ой. А кто же тут прячется? А, это вы, зайчонок и солнце, что тут делаете? Мы потерялись, ищем своих мам. А ты что здесь делаешь? Я тоже потерялся и ищу свою маму. А какие ваши мамы? Моя мама самая красивая. А моя мама еще красивее. Нет, моя! Нет, моя! Нет, моя! Нет, моя! Нет, моя! Успокойтесь, успокойтесь. И, пожалуйста, не ссорьтесь. Потому что самая красивая мама – это моя. Моя! Нет, моя! Нет, моя! Нет, моя! Нет, моя! Сто за грамм. Ах, вот вы где, зайчонок, лисенок, медвежонок. Вас ищут мамы, как и мы, не знали. Поспешите, поспешите, мам, скорее отыщите. Тут за лесом без дороги вам идти совсем немного. Спасибо, девочка!
узнаете, как наши мальчики стараются. А сейчас мы узнаем, как же наши девочки помогают мамочкам своим любимым. А они сейчас будут развешивать и бить. Я куклы, миски, и моя, и кусок кофточки, и майки, дома дожены хозяйки. Спасибо, Злата. Ну а сейчас мы выйдем в интересную игру. Наши девочки будут помогать мама развешивает белье.
лепесточек отрывает и гостей приглашает.
Каприско, все, ты выздоровела. Теперь поздоровайся с ребятами. Давай. Ой, это легко. Здравствуйте, меня зовут Каприско. Здравствуйте, меня зовут Каприско. Здравствуйте. Ну, вот я и поздоровалась! Да отсюда поздоровалась! Ну как? Я же так не дотянусь! Ну тебе не надо дотягивать! Ты встаешь и говоришь: «Здравствуйте!» Здравствуйте, ребята! Здравствуй, Каприско! Здорово! Молодец, Каприско! Конечно! Сегодня же у нас праздник наших милых мам! И правда! И ты стал такой красивая! И правда! Да. Я красивая, красивая, но еще и модная, как все девочки нашего детского сада! Сколько модных девочек! Очень! Все такие красивые! Ух ты! Давай посмотрим! Может быть, они танцуют без точек? Наши девочки не только большие модницы, они еще умеют очень красиво читать стихи. Лепесточек отрывает и наших девочек приглашает рассказать стихи. Я прическу выбирала не из модного журнала. Я взяла ее из сказки у принцессы Златовласки. Бусы, камешки цветные, огоньки перевернутые. Я люблю их надевать и танцевать. Моника, я папина. Это все поймут. Мне ребята саду отдадут. Сделаю прическу, волосы завью. Наряжаться в детский сад очень я люблю. Жаль, духи французские мама убрала, шкафчики на полочке крепко заперла. Спасибо нашим ребятам! Сейчас наши девочки, наши модницы станцуют свой модный зажигательный танец. Она и духи, и я не знаю.
моющись рано утром, девочку ты в группе, сразу день становится иной. Всех девчонок поздравляем и цветочки всем подарим. Обязательно подарим цветочки. Ну а сейчас мы приглашаем наших мальчиков поиграть в такую игру. Мы должны собрать для мамы красивый цветок. Раз, два, три, четыре.
счастлива. Ну и вы, конечно, вместе с ними. С праздником, дорогие! Спасибо! Спасибо. Потихоньку всплакнет. Как там дочка, как там сынок ее? Лишь под утро мама уснет.